Всех приветствую. Минфин поддержал ряд предложений ФСБ и МВД к законопроекту о регулировании криптовалют. На днях был представлен законопроект, и теперь разные ведомства предоставляют свои замечания и предложения. В частности, направили свои отзывы МВД, Минэкономразвития, Минцифры, Минэнерго, Минюст, ФСБ, ФНС и Росфинмониторинг. Давайте посмотрим, что они предложили. ФСБ хотят обязать биржи и криптокошельки предоставлять правоохранительным органам информацию наряду с судами, а также согласовывать с уполномоченными органами требования к хранению и защите информации об обороте криптовалют. Налоговики хотят ужесточить регулирование бирж и кошельков без лицензии. Они предлагают полностью запретить их рекламу на территории России. МВД считают, что законопроект не полностью регулирует исполнение биржами постановления суда об аресте криптовалют и создание кошельков для хранения конфискованных активов. Минфин же, который подготовил этот законопроект, согласился с позициями ведомств, но некоторые из них не поддержало. К примеру, они не поддержали это. ФСБ выступали за обязательный перевод добытых майнерами криптовалют на бирже и применение к майнингу норм антиотмывочного законодательства. Также они не поддержали предложение ФСБ о дополнительной регламентации криптовалютных кошельков и майнинговых пулов. Минфин считает, что излишне детальное и жесткое регулирование рынка приведет к оттоку инвесторов и клиентов. Но хоть они понимают, что жестко пока давить с первых шагов нельзя, но ФСБ к этому не привыкла, они хотят сразу потуже закрутить гайки. Также Минфину не понравилось предложение и налоговиков. К примеру, ФНС предлагали запретить торговые операции с нелицензированными криптобиржами и криптокошельками, а также с лицами, кому запрещено переводить деньги. Росфинмониторинг также высказывался и подчеркнул, что цифровые валюты приравниваются к имуществу с точки зрения законодательства об отмывании средств. И если его субъектами станут биткоин-биржи и кошельки, то криптовалютные переводы попадут под контроль по аналогии с банковскими переводами и будут регламентироваться и контролироваться на таком же основании. В общем, пока какой можно сделать вывод из этих всех предложений? Общий лейтмотив идет на ужесточение, максимальный дианон, лицензирование все, чего возможно, начиная от обычных пользователей, заканчивая криптобиржами, даже криптокошельки теперь уже фигурируют. Ну и в конце концов сбор со всего этого дела налогов. Что предлагается взамен? Ужесточение законодательства. К примеру, Совет законодателей предложил усилить ответственность за преступления с использованием криптовалют. В частности, это предлагает глава комиссии Совета законодателей России по вопросам законодательного обеспечения нацбезопасности и противодействию коррупции по фамилии Толкачев. Такая длинная должность, а предложение достаточно простое. Как всегда, что-нибудь запретить, ужесточить. По его словам, подпольные валютные операции и использование криптовалют для финансирования противоправных действий могут нанести России значительный экономический вред. По сути, ему не нравится, что криптовалюты идут на поддержку каких-либо организаций, либо действий, признанными в России незаконными. На сегодняшний день это достаточно большое количество организаций и большое количество деятельности. Донатишь какой-нибудь профсоюзной организации, пожалуйста, пройдемте. Донатишь какой-нибудь правозащитной организации, также пройдемте. Ну и так далее практически во всех сферах деятельности. Цифровая валюта является ценностью, поскольку используется в качестве платежа. Но на сегодня в законе нет института, который обеспечивал бы в случае необходимости арест этих виртуальных ценностей. Это пробел в праве. Надо эту ситуацию ввести в рамки закона. Так у нас же не признается криптовалюта в качестве платежа. Тогда, получается, и платежа нет. И это, как говорит глава комитета Госдумы, пробел в праве. И еще одна новость, на этот раз не особо связанная с Россией. Эдвард Сноуден заявил, что он стоял у истоков запуска анонимной криптовалюты Zcash. Он не один ее изобрел, но заявил, что входил в команду людей, которые запустили блокчейн данной криптовалюты. Эдвард Сноуден — это бывший сотрудник АНБ. Агентства национальной безопасности США. То, что Сноуден заявил о своей причастности к криптовалюте Zcash, не значит, что теперь можно на него надавить и как-то контролировать эту криптовалюту. Он всего лишь участвовал в церемонии запуска. На церемонии запуска блокчейна Сноуден и еще 5 человек объединили свои части закрытого ключа Zcash. Никто из участников не знал, кем были другие члены команды и какую часть ключа они держат. Это один из ключевых принципов проекта, использующий доказательства с нулевым разглашением. Команда проекта утверждает, что транзакции ZEC не могут быть отслежены, а переданные суммы не могут быть определены. После того, как они осуществили запуск Zcash, каждый держатель части закрытого ключа должен был уничтожить свой элемент
мультиподписи. Также он высказался по поводу биткоина. Проблема с биткоином заключается в том, что у вас не может быть по-настоящему свободной торговли, если у вас нет частной торговли. Я очень рад видеть, что проект Zcash приближает нас к идеалу свободной валюты, которая также является частной валютой. Ну а мы давайте пробежимся после новостей по некоторой статистике. Например, как всегда, глянем шорты и лонги. Лонги у нас плюс 0,6% за 24 часа, шорты опять растут, на этот раз плюс 14,3% за сутки. Все больше и больше тех, кто верит за дальнейшее падение. Вот так на динамике выглядит рост шортовых позиций за последние 2 недели. Что же касается страха, он по-прежнему в экстремальной зоне, на этот раз цифра 24, вчера была цифра 21. Страха совсем немного стало меньше. Как я и предполагал, на Bitcoin Rainbow Price Chart будем постепенно колебаться из дешевого биткоина в зону аккумуляции, и вот каждый день мы меняем эту зону. На этот раз снова зона дешевого биткоина. Ликвидаций за последние сутки было достаточно небольшое количество, почти 33 тысячи трейдеров лишилось своих денег, обычно это в районе 60 тысяч, что является средним показателем, и забрали у них почти 114 миллионов долларов. При небольшом росте ожидаемо пострадали больше шортисты, почти 60% всех трейдеров это они. Но что касается размера ликвидации, здесь также все это выглядит достаточно скромно, и количество трейдеров небольшое, и размер той суммы, которую удалось отнять у них, также меньше, чем в последние дни. Третий топовый кошелек, за которым мы постоянно следим, снова приобрел биткоины, на этот раз плюс 1000 биткоинов. Уже третья его покупка с последней продажи, которая была 20 апреля. За неделю после того, как он продал 1500, он уже откупил 1800. Ну а что касается вообще движений и покупок и холдинга биткоина китами, то вот на данной метрике это отлично видно. Серым цветом отмечено движение цены, зеленым цветом отмечено количество китовых холдеров. И как мы видим, например, в 2021 году, когда был пик, все эти киты сбрасывали. Потом снова пошел набор после лета, и снова на пике киты сбрасывали. На совсем недавней истории, уже в 2022 году, также во время роста киты начали набирать, и только увидели какой-то локальный пик, также пошел сброс. И вот сейчас даже на падении киты продолжают откупать и набирать без какого-либо пока заметного сброса. Резервы биткоина на биржах продолжают снижаться. Как мы видим, их все меньше и меньше. Продолжают биткоины больше выводить с бирж, чем заводить. Ну а хешрейт у нас обновляет максимум исторический. Снова он побил все свои предыдущие показатели. Меняем масштаб и видим все это дело наглядно. На наших глазах установлен новый максимум хешрейта сложности майнинга биткоина. Напоминаю, что завтра, 29 апреля, будет экспирация фьючерсов. Последняя пятница апреля. Вполне возможно, сегодня-завтра мы увидим повышенную волатильность. Хотя куда уже, на этой неделе и так помотало в обе стороны, повыбивало большое количество стопов, в том числе и моих. Посмотрим на график биткоина под конец видео, что у нас здесь произошло за сутки. Не очень хочется получить третий стоп подряд. Прям-таки так и заманивают зайти еще раз в лонги. Но на этот раз я подожду побольше подтверждений, побольше сигналов на разворот. Думаю, сегодня напоминать общую структуру не имеет смысла, и так в каждом видео об этом говорю. Пока здесь без особых изменений. Продолжаем растягивать волну Е. И в случае разворота здесь может образоваться неплохая точка входа на достаточно сильный и большой рост на выход из этого вот глобального треугольника. Пока вся эта разволновка в силе. И, кстати говоря, обращаем внимание на индекс доллара, на который вчера мы смотрели. Давайте на дневку переключимся. Здесь мы не только пробили вот этот нисходящий тренд, пробили не только последний пик, но и в районе 103. Поэтому здесь никакого треугольника нет. Но смысл всего этого пока не изменен, потому что если вот так посмотреть на недельном графике, даже на месячный, если переключиться, то мы видим здесь, как снижается индикатор, дивергенция. То есть мы получили превышение показателя, а индикатор у нас находится ниже. Да и вообще вот эта свеча выглядит достаточно дико по сравнению со всеми остальными. Это значит, что неминуем откат, который может способствовать росту биткоина, либо его коррекции в рост. Когда мы последний раз видели такие свечи, вот здесь в 2008 году мы рисовали, после этого откатили в больше половины вниз. В 2010 году рисовали такую высокую свечу, потом откатили даже ниже начала этого импульса. В 2015 году
была свечка, но даже меньше, чем мы имеем сейчас. После этого получили откат, достаточно неплохой. И эта свеча была без дивергенции, у нас сейчас даже имеется дивергенция. В общем, такой сильный рост индекса доллара ни к чему хорошему не приведет, я имею в виду для доллара. А если сам доллар будет слабеть, значит и биткоин может показать свою силу. Благодарю тех, кто досмотрел видео до конца, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, на телегу. Всем удачной торговли и счастливо!